Верховний жаждаю тмін. В пустині мрачний я влачився, і шестикрилий серафім на перепутье мне явился, перстами легкими, как сон, моих зениц коснулся он. Отверзлись вещи зеницы, как у испуганной орлицы, моих ушей коснулся он, и их наполнил шум и звон. И внял я небо содрогание, и горни ангелов полет, и гад морских подводный ход, и дольние лозы прозябания, и он кустам моим приник, и вырвал грешный мой язык, разнословный и лукавый, и жало мудрые змеи. В уста замерзшие мои вложил десницей кровавую, и он мне грудь рассек мечом, и сердце трепетное вынул, и уголь, плавящий огнем, по грудь отверстую отверг. Как труп в пустыне я лежал, и Бога глаз ко мне возвал. Восстань, пророк, и вишьть, и внемли, исполнись волею моей, и, обходя моря и земли, глаголом Shh.